Всем привет, катаны, с вами Мидзуки. И наконец-то я написала одну часть второй главы фанфика «Пойму тебя без слов». Да, конечно, я долго не выпускала фанфики, и я надеюсь, вам понравится эта часть. Я постараюсь побыстрее написать продолжение. Ну что ж, поехали! Мы с Адрианом сидели допоздна, а потом уснули. Следующий день, выходной. Я проснулась и разбудила Адриана. Мы спустились вниз, где нас ждал готовый завтрак. Мы покушали, и Адриан попытался позвонить отцу, но он был недоступен. Видимо, опять нет времени ответить. Нет времени на собственного сына. Маринет, у тебя замечательные родители. Приложив свою ладонь к его губам, произнесла я. Что ты такое говоришь? Просто он очень занятой человек. Возможно, у него конференция или еще что-то. Он обязательно перезвонит. На лице Адриана засияла улыбка. Мария, а пошли ко мне. Надо кое-что показать. Пошли. Мы пошли к нему домой, зашли в кабинет отца, и за портретом его матери был сейф. Адриан, зачем ты... Смотри, что это? Задал мне вопрос, указывая на веер из павлиных перьев. Плак, почему ты сразу не сказал мне о этом сейфе? Что? Тики, Плак, вы все это время были с нами? Да, а что? Да, ничего, могли бы хотя бы оповестить нас об этом. Не хотели вам мешать. Тики, я не мог, я забыл. Ты думаешь только о своем сыре? Может, это камень чудес павлина? Поделилась я своим мнением. Нет, это не камень чудес, это оружие павлина. Но как такое возможно? Ведь без превращения оружия не должно быть. Возможно, кто-то сейчас перевоплощен в павлина. Но кто и какое количество времени он уже перевоплощен? Это опасно для его квами. Он может довести его до потери сознания. Значит, надо узнать, кто перевоплощен в павлина? Адриан, а почему фотография твоей мамы стоит рядом с оружием павлина? Возможно, отец складывает сюда все драгоценные вещи. Драгоценные. А может... Нет, это бред. Что? Может, твой отец и есть павлин? Нет, этого не может быть. Думаю, в папиной спальне есть что-нибудь. Мы зашли в спальню Габриэля Аграста и увидели кучу синих перьев, которые были раскиданы повсюду. Что? Что это? Нет, этого не может быть. Адриан, успокойся, мы все выясним. Маринет, возможно, отца Адриана похитили, и ты была права. Адриан, думаю, пора перевоплощаться. Тики, давай! Адриан, что с тобой? Все в порядке. Плак, выпускай когти. И куда же нам отправиться? Нам надо найти бражника. Но как? Это же очевидно. Ты же не собираешься... Ну что ж, катаны, я думаю, вы немножечко шокированы тем, что озвучиваю не я одна, да. Теперь мне будут помогать мои друзья, и я надеюсь, вам будет это нравиться, потому что мы стараемся. Ну что ж, всем спасибо за просмотр, и я надеюсь, это видео заслуживает вашего пальчика вверх и подписки на канал. Также не забывайте вступать в нашу группу ВКонтакте, добавлять меня в друзьяшки и добавлять в друзьяшки тех, кто помогал мне озвучивать. Ну что ж, всем спасибо за просмотр, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал, всем добра, пока-пока!